Hallelujah. My продолжаем проповедовать на тему «Бойтесь Бога». Аминь. Хорошо, присядьте, пожалуйста, найдите свои места. Бог имеет что сказать нам сейчас, а потом у него также есть что сказать нам вечером. Чудный Бог. Аллилуйя. Бойтесь Бога. Мы говорили в прошлый раз о том, что согласно Малахам 2 главе 5-6 стих, Бог дал нам Его Слово, Он дал нам Его Завет, как один из способов познания Его, как средство, вернее, познания Его. Бог дал нам Его Слово, чтобы мы могли Его познать. Он говорит, Завет мой я заключил с ними, который я дал им для жизни и для мира. Бог дал нам Его Завет для мира и для жизни. Но это все через страха Господня. Завет мой я дал им, чтобы они боялись меня. Для мира и для жизни дал им. Если они будут жить по моему слову, если они будут бояться меня, у них будет изобилие мира. У них будет изобилие покоя. У них будет изобилие жизни. То хотел бы иметь жизнь. И в изобилии иметь жизнь. То хотел бы иметь мир. Покой. Бог говорит, что для этого я все сделал. Я дал вам мое слово. Я дал и заключил с вами мой завет. Мой завет я дал им для мира. Для этого я вам дал. Для жизни я вам дал. Но это все только если вы будете бояться меня. Чтобы они боялись меня и ходили перед лицом моим. Друзья, через Слово Божье мы познаем страх Божий. По мере того, как мы познаем страх Божий, как мы боимся Бога, только по тому мере мы сможем наслаждаться миром и жизнью, которую Господь дает нам. Итак, мы говорили в четверг, если у кого не было, вы возьмите эту кассету, что страх Божий нужен нам, чтобы мы познали его. Потому что согласно 24 псалму, Псалом 24, я бы хотел, чтобы мы это посмотрели. С 12 по 14 стихи. То есть человек, боящийся Господа. Ему укажет он путь, который избрать. Друзья, пути Господни известны только тем людям, которые боятся Бога. Если у тебя нет страха Божьего, если ты не боишься Бога, Он не может указать тебе путь Его. Ты не можешь знать Божьи пути. Ты не можешь Его знать. Что такое знать Божьи пути? Это значит знать мысли Бога. Это значит знать, как Он поступает. Это значит знать самого Бога, образа Его жизни, Его характера. Путь, самый быстрый путь познания Бога, это не через учеба. Это через страха Господня. То есть человек, боящийся Господа, ему он укажет путь. Он покажет его пути. Вы помните? Написано, что Моисею он показал путь. Но сынам Израилевым он что показал? Дела. Есть разница. Люди, которые знают только дела Божьи, они умеют только получить чудеса. Они знают, что Бог делает чудеса. Они знают, что Господь благословляет. Они это получают. Но как Бог это делает? Они не знают. Моисей знал не просто, что Бог делает чудеса, он знает как. Потому что он знал путь. И Бог говорит нам, кто же эти люди, подобные Моисею? Кому же Господь покажет свой путь, как Моисею? Кому? Вы теперь ответите, я уже сказал. Только боящимся Его.
Если вы будете бояться Бога, вы не будете только получать чудеса от Бога, вы будете теми, через кого Бог будет творить эти чудеса. Я лучше хотел бы быть не с другой стороны получателя. Я бы хотел быть не с стороны получателя. Я бы хотел быть со стороны даятеля, со стороны Бога. Кого Бог будет употреблять. Но чтобы Бог употреблял вас, чтобы стать тем людям, кому Бог укажет свой путь, нужно бояться Ему. Написано, кто есть человек, боящийся Господа, он счастливый человек. Потому что Бог будет знать, что вот, слушайте сюда. Лица Бога, Божьи глаза, обозревает землю, чтобы найти боящийся Его. Если он найдет таких людей в бизнесе, он доверит им деньги, миллионы, потому что он сможет доверять им. Если он найдет таких людей в церкви, как пасторы, он поставит их на служение. И благодаря этому они получат откровение. И они станут великими проповедниками. Найдите мне людей, которые боятся Господа, которые ничего не страшатся, кроме чтобы не согрешить против Бога. Кроме того, чтобы угодить Ему. Эти люди станут на высоте земли. Я вам гарантирую. Но есть только те, которые просто ходят в церковь. Но ради того, чтобы получать, они далеко не пойдут. То есть человек, боящийся Господа, ему повезло. Он станет другом Божьим. То есть человек, боящийся Господа, именно ему Господь укажет путь. Господь ему укажет путь, который избрать. Господь будет направлять его, давать ему руководство. 14 стих подтверждает это слово. Посмотрите 14 стих, 24. Тайна Господня, боящимся Его. И завет свой Он открывает им. То есть Господь дает тайну Его, именно боящимся Его. Кто бы хотел знать Божьи тайны. Вы знаете, я приехал сюда, когда мне было 19 лет. Я уехал с родины, с Африки, когда я был всего лишь полгода верующим. Полгода верующим, 19 лет. Но я теперь начинаю анализировать свою жизнь. И вы знаете, я думаю, что это у всех бывает, как у меня. Почему я мало проповедовал о страхе Господне, о святости? Потому что, когда я покаялся так круто, что все это сразу пришло. Но я так покаялся радикально, что для меня это не надо даже было проповедовать об этом. То есть это было мне само собой понятно, что я знал, как я жил. Я знал, что Он меня спас. Я знал, что я не хочу вернуться туда. Но я просто пошел радикально, короче, к Богу. И поэтому, когда я вижу, какие покаяния сейчас у нас идут, и я обнаруживаю, что, слушай, не у всех есть страха Господня. Мне страшно стало. Дурно мне стало. И я теперь начинаю думать. А я всегда думаю, почему же у меня так получается, как будто легко. Оказывается, это благодаря этому качеству, которое даже никто бы не уделил внимания. Страху Господню. Я всегда боялся, чтобы разочаровать или чтобы где-то подвести Бога. Или я всегда даже боялся уходить из дома без молитвы. Причем хорошей молитвы, провести хорошее время с Богом. Я боялся грешить и так далее. И это правильно. Начало мудрости – это страх Господень. И тайны Его Он открывает таким людям. Он ищет таких людей по всей земле. И когда Он находит их, Он им все доверяет. Он им все доверяет. Даже Его тайны в том числе. Это потрясающе. Вы не представляете себе. Он доверит тебе дома, семью классную. Он доверит тебе бизнес. Он доверит тебе деньги. Он доверит тебе членов, тысячи. Служение большое. Тайна Его с боящимся Его.
Давайте научимся бояться Бога, посчитать Его. И Он еще покажет нам Его путь. Вы представляете, да, что я жил в бывшем Советском Союзе 4 года, или 6 лет, по-моему. Я не нашел ни церковь, ни баптистскую, ни пятидесятническую, столько сам в общежитии. Слава Богу, что мы нашли еще одного, двух других, или трех, иногда бывает по-разному, 3, 4, 5, до 6 братьев, которые иногда собираемся. И вы знаете, чтобы жить 4 года вообще без верующих, будущие полгода всего лишь веры, еще жил в общежитии, кто там жил. Вы знаете, либо действительно у тебя должен быть страх Божий, чтобы не согрешить. И я понял, что это сила, самая сильная. Тем более, когда у нас теперь каждый может ходить в церковь. Тогда даже ты не... Даже скажи слово Иисус или Бог в университете, это уже КГБ целая. Система начинает на тебя работать. А теперь вообще, так нам повезло сейчас. Но давайте вернем себе страх Божий. Это поднимет нас. Доведет нас до места таинств Божьих. И сделает нас Божьим другом. Слушай. И когда Бог находит таких людей, которые знают Его, и которые и боятся Его, вернее, слушайте, что Бог делает с ними. Если Бог находит и найдет людей, которые боятся Его, у кого есть страх Господень, посмотри 13 стих. Душа Его прибудет во благе. Всякое благо приложится к Нему. Я говорю, всякое благо приложится к Нему. Но человек, который боится Бога, он никогда не будет гониться за деньгами. Он никогда не будет гнаться за славой. Он никогда не будет гнаться, он не ищет своего, он хочет угодить Богу. Но именно таким людям, как раз, как это ни странно, Бог дает все блага. А мы, когда мы используем Бога, наоборот, приходим к Богу только еле-еле, чтобы просто лицемерие какие-то жизни вести. Церковь, мы одни дома, мы другие, на работе еще третий. Вообще тогда ничего не получается. Я вам точно говорю. Вы хотите, чтобы что-то получилось? Вы хотите, чтобы Господь действительно без пота возвысил вас? Начните бояться Его. Жив в страх. Благоговеть перед Ним. И к душам вашим, в вашей жизни, Он приложит все благо. Все благо приложит к вашей жизни. И это еще не все. Ваши дети наследуют землю. Или как там написано? 13. И семя его наследует землю. Разве это не класс? Семя его наследует землю. Это благословение не закончится на тебе, обозначает. Она пойдет ниже, дальше твоим потомкам. Только потому, что одно поколение боялось Бога. Только одно поколение боялось Бога. Только одно, всего лишь одно поколение жили в страхе Господне. И за это Господь не только обеспечивает ему все, им всем, Он еще до предков дает благословение. Чудный Бог. Нам так повезло. Это первое, что Бог делает, что делает для нас страх Господень. Мы начинаем познавать Его. Страх Господень — это самый лучший путь, как познавать Бога. Второе, что нам дает страх Господень. Страх Господень дает нам победу над грехом. Страх Господень дает нам победу над грехом. Очень часто многие люди, мы это говорили в прошлый раз также, но я еще это просто немного повторяю. И когда вы видите, что вы не можете освободиться от какого-то греха, запинающего или какие-то, грех вам не страшно. Вы не хотите грешить, вы огорчаетесь, когда вы грешите, но вы все равно грешите. Вы знаете почему?
Это потому, что у вас просто проблема. Серьезная проблема. У вас просто серьезная проблема. Я вам скажу, как эта проблема называется. Отсутствие страха Господня. У вас беда конкретно. Трагедия. И если вам все равно грехам, грех должен, любой грех, я не повторю пример, который я приводил в прошлый четверг. Грех должен вызвать у вас отвращение вообще-то. Вы должны либо убежать, либо убирать. Отвращение. И я вам скажу, нету более сильного противоядия греху, чем страх Господа. Когда вы боитесь Бога, вы не хотите огорчить. Вы даже не хотите. Я помню однажды, я был молодым верующим, полгода, как раз месяц после того, или 2 месяца после того, как я приехал сюда, я был верующим. Допустим, я сейчас другой. Но тогда я был новообращенным. Бог только что меня избавил от блуда, потому что я, блудил в миру. И я уже думал, никогда не трону женщин, никогда. И однажды одна однокурсница, которая со мной училась, из Кипра, они такие свободные вообще. И я жил осторожно. И она, мы сдали экзамен, и она просто, Sunday, потому что мне сказали, что я даже не закончу этот курс вообще. И я оказался отличником. И когда она услышала об этом, она просто прибежала. И как висела у меня на шее. Начала целовать. Я говорю, Боже мой. Я думал, я умру тут теперь. Я ей не скажу, что не могу. Неудобно было. Потому что она радуется за мной, за меня. А я, потому что тогда я был просто имел страх Божий без знания, без зрелости. Потому что я думал, что даже то, что меня уже обняли, я уже грешник, я так боялся Бога, что я думал, я даже тот день боялся ложиться спать, потому что я думал, я уже умру. Пойду в ад. Я не осознал тогда, потому что я был полгода верующим. Не осознал тогда, что можно любить. Можно любить так чисто. Можно обнять людей. Можно любить. Агапи. Можно любить любого. Плоть. Не обращай внимания на плоть, на похоть. Не обязательно связать это. Потому что мое тогда соображение, как тогда я только как раз из того мира только что пришел. И мое соображение было так, что только вот такие нечистые отношения бывают между женщиной, особенно молодая, и что она хочет, зачем мне хорошо поздравляю. Но я понял ее радость. Но потом это меня такой тупик загнал. 2 дня я не мог молиться, я только плакал. Ничего не произошло, ничего, просто обнимала. У меня был настолько страх. Это просто извращенный страх Божий, да? Но хорошо, это хорошо, по крайней мере, берегло. Вот так, а тебе как-то, да? Лучше убегай как можешь. Но теперь уже есть зрелость. Я могу уже, быть спокойным. Я уже понимаю разницу теперь. Тогда я был новообращенным. Но я просто говорю вам, что даже так хорошо. Когда у тебя есть страх Божий. Это тебя так спасет от много неприятностей. Я вам точно говорю. 16 глава Притчи, 6 стих. Вы знаете, я думаю, что вообще-то очень важно, чтобы, особенно новообращенным, мы проповедовали, мы дали понять страх Божий. Потому что если у новообращенных, пастор Василий, ты слышишь? Если у новообращенных будет страх Божий с самого начала, они избегут столько много проблем вообще-то. Потому что я в моем простодушии, я думаю, что все это приходит автоматически. Но я вижу, что нет, некоторые просто приходят сюда как клуб.
Поэтому нам нужно начинать учиться. Потому что я вижу многих людей в церкви, друзья, пастор, которые действительно, может быть, Бог бы уже поднял их намного выше, чем они сейчас стоят. Но потому что они приходят в церковь, сегодня горят, завтра падают. А потом послезавтра начинают гореть, а потом опять падают. То из-за этих перепадов все. Бог не мог совершить в их жизни то, что Он хотел совершить. Бог не, потому что когда ты стабильно ходишь с Богом, ты не падаешь туда, станешь, падаешь, то твой рост, твое богопознание и Божье доверие к тебе, оно стабильно и быстрое. Но когда ты сегодня падал, пока таким образом может быть еще нужно будет 10 лет, чтобы Бог опять тебя доверял. Конечно, ты покаялся, ты вернулся, ты с Богом, но уже потерял ту первую любовь. Потерял огонь. Теперь надо перегнать так, надо так долго перекачивать, надо теперь так больно. И многие в нашей церкви в этом состоянии. Потому что они вот могут теперь расслабляться, сегодня горячий, завтра тепло, а послезавтра вообще холодно, а потом горячий. Страх Божий спасет вас от такого положения. Притчи 16:6. Милосердием и правдою очищается грех. И страх Господень отводит от зла. Разве это не класс? Отводит полностью. Отводит. Потому что когда страх Божий на месте, ты просто не можешь. Просто не даешься. Допустим, у меня был такой страх Божий, что, вы знаете, так начался работать в моей жизни, что если искушение какое-то будет у меня в течение дня, Бог обязательно мне показывает ночью. И когда эта ситуация проходит, я улыбаюсь, я уже видел. Страх Божий, когда он есть, Бог будет отводить вас от зла на 100%. Да. Страх Божий отводит от зла. Это значит отводит от греха, отводит от неприятностей. То есть зло много же нападает тоже на нас в миру. Но когда у вас страх Божий, вы будете избежать много зла в миру, то есть неприятности. Не только от греха будет отводить вас, но от зла, которое могло бы причиниться вам тоже. Страх Божий так спасает от неприятностей. Вы знаете, сейчас праздник, да? Сегодня 31-е, новогодняя ночь. 2 и 3 число. Больницы будут самые переполненные, чем веселый год. Кто в курсе об этом? И среди них будут люди, которые ходили в церковь. Вы знаете почему? Потому что решили отметить родственниками. В кругу семьи. Кто-то в кругу друзей. Одна женщина вот так не отметила с семьей. Вместо чтобы быть здесь 2 года назад или год назад. Что когда они уже доделали это дело до... Она, конечно, сама не пила ничего. Но муж с детьми, когда они уже доделали это дело до это самое, он взял нож и бусину. А его самого собрали. Сидит снизу. Получается, что женщина потеряла и сына, и мужа сразу одной. Зачем такую кругу семьи, когда есть кругу Божий? Но когда есть страх Божий, ты даже не попадешь туда, потому что тебе совесть не позволяет, как эта церковь имеет ночная молитва или праздник, и я буду какой-то кругу семьи, или куда-то в ресторан, куда-то иду, или каким-то родственником. Нет, страх Божий не позволяет. И ты идешь там, где Бог есть. Этим самым ты избегаешь той неприятности, которые дьявол уже уготовил этим неверующим. Одна женщина, один брат мне подошел вчера и говорил: слушай, пастор, я не знаю, почему ты выглядишь так плохо? Он начал мне рассказывать. Но если бы был страх Божий, допустим, в жизни, получилось, что человек имел любовницу.
а муж не знал, женщина, имела любовника, а муж не знал. И получается, что она заразилась страшной болезнью там. Не знала. А потом муж тоже заболел. И теперь никто не знает откуда. А она-то знает, что это она гуляла. И ребенок тоже знает. Теперь скандал в семье. Смерть. Убил, если что-то. Вы же знаете, как мир, да? А она уже ходит в церковь. Если бы страх Божий был. Никогда бы такой не было. Сейчас такая трагедия сейчас, что разводить, разрешить ее. Только сейчас, я сейчас молюсь, чтобы Бог мне помог как-то дать решение этому вопросу каким-то образом. Чтобы муж как-то, чтобы он не застрелил. Чтобы ребенок простил маму. Взрослый ребенок. Чтобы папа еще после этого еще покаялся, пришел к Богу. Когда страх Божий есть, от столько много неприятностей Бог отводит нас, что мы даже себя не представляем. Когда страх Божий есть, Бог настолько отводит тебя от неприятностей, что ты даже перестаешь знать, что есть проблемы в этом мире. Серьезно. Страх Божий отводит от зла. Скажи кому-то рядом, будем бояться Бога. Теперь третий пункт, который делает нас страх, который дает нам страх Божий, о котором я не говорил в четверг вообще. Сегодняшняя часть подробно начинается. Что еще дает нам, третий пункт, что дает нам страх Божий? Страх Божий спасает нас от непослушания Богу и старшим. Страх Божий спасает нас от непослушания. Вернее, страх Божий дает нам послушание. То есть дает нам, от страха Божия приходит благодать нам исполнить Слово Божие, послушаться Богу. Если бы у Евы было страха Божьего, 3 главе Бытие, да? Если бы у Евы было страха Божьего больше, чем ее желание плоти, она бы сказала дьяволу, что хочешь, рассказывай. Рассказывай, сколько хочешь, как вкусно, как смотрит хорошо, как хорошо выглядит, что меня сделать, ерунда. Но я боюсь Бога. У меня есть страх, Господь. Я посчитаю Бога. Я не могу просто. Дайте, если это все нормально, все хорошо. Но только просто отслушаться Его. Я не могу. Делай, что хочешь. Не могу отслушаться Его. Страх Божий делает нас послушными. Многие из нас, допустим, мы ехали сюда, и одна сестра мне спрашивала, что у нее друзья верующие, новообращенные, спрашивала, как нам делать, допустим, праздник сейчас, можно ли рюмку маленькую, хотя бы, как это, вино, да, или шампанское, это же не водка, это же не, просто, ради экзотика, или как они говорят. Экзотика или, за компанию. Слушай. Вы знаете, почему люди так задают вопросы? Это не потому, что они не знают ответ. Но они ищут кого-то, кто бы легализировал их поступки. Они ищут кого-то, кто бы сказал, конечно, не страшно, можно вообще-то. Чтобы приписать свой грех на тебя. Они хотят переписать свой грех на кого-то. Даже не надо, чтобы это где-то было написано в Библии. Это уже есть в душе. Человек сам уже чувствует, что не надо. После покаяния. Потому что после покаяния Дух Святой живет во мне.
Moyo tela stala domo hrama dla Gospoda. On здесь со мной живет. Я был грязным до того, безобразным. Мало того, что Он простил меня, Он еще доверил настолько, что пришел жить в моем теле. Я не хочу бесчистить его настолько. Я не хочу делать его безобразным настолько, чтобы осквернить его доверие ко мне. Не хочу. Но представляете, мало того, что Он меня простил, Он еще пришел жить во мне. Хотя бы от уважения к Нему, от того, чтобы Он знал, что я вообще, я ценю это дело, что я признательный, я посчитаю это, я принимаю это жертву, я благодарен. А с одной стороны говорит, я благодарю, а потом с другой стороны наливать водкой или в шампанский. Что-то нелепо, что-то не звучит. Это самая большая неблагодарность. Поэтому ты и будешь кричать, молиться. Почему у меня нету прорыва? Потому что ты вообще оскорбитель. Ты вообще оскорбляешь Бога. Ты вообще невоспитанный натурально. Если Бог такой тебя сделал. А ты берешь, какая дела, это не мое дело. Ты вообще не понял, значит, еще. Он стал нашим Господом. Он жизнь свою отдал за меня. Взамен, чтобы я не нес смерть, наказание за мои деяния. Он отдал себе замену за меня. Доверил мне нынешнюю жизнь мою. Чтобы я жил для Него, во славу Его. Теперь я еще претендую на то, что я же. Я вообще никто, я вообще пешка, если бы не Он. Но я покойник без Него. Я уже умер, я похорон, это похоронен, то я покойник. Если бы не Он, который дал мне жизнь, теперь эта жизнь не моя. Я обязан этой жизни Ему. Он бы так не делал. И то, что Он бы не делал, с Его телом, я не делал с моим телом. Я живу сейчас для Него. Это теперь Его жизнь. Он мне эту жизнь подарил. Я живу так, как Он хочет, чтобы угодить Ему. Конечно же, если человек только новообращенный, только что пришел сегодня или вчера, мы же не будем его приказывать. Ты слушай, наследники. Не, мы его напугаем, потому что он не понял еще. Ему не даст что. Надо, чтобы до каждого открылось, короче. Понимаете, что я говорю? Но когда есть страх Божий на самом деле, тебе хочется слушаться Богу. Страх Божий приводит послушание. Тебе хочется просто слушаться Богу. Тебе это не тяжело слушаться Богу, когда есть страх Божий. Бытие, 22 глава. Кто из вас знает, почему Авраам стал любимцем Божьим, Божьим другом? Только потому, что у него был страх Божий. Почему Авраам стал отцом народов? Почему Бог доверил ему, чтобы стать отцом народов? Потому что у него был страх Божий. Слушайте, друзья,
Если у тебя будет страх Божий, в твоем сфере призвания, в твоей области призвания, Господь доверит тебе быть отцом там многих народов. Господь доверит тебе быть главой там. Господь доверит тебе быть лидером в этом рынке, лидером в этом бизнесе. Если у тебя будет страх Божий, если Он сможет только тебе доверять. Сейчас нам всем кажется, что Он может нам все доверять. А Он-то знает глубину сердца. Убедите себя и убедите Его в том. Если у вас даже нет страха Божьего сейчас, нет проблем. Спросите у Него. Молитесь об этом, чтобы Он дал вам страх Божий. Он дает, и Он даст вам. Бытие 22. Двенадцатый стих. Ангел сказал: не поднимай руки твоей на отрока и не делай над ним ничего, ибо теперь я знаю, что боишься ты Бога, и не пожалел сына твоего единородного, единственного твоего для меня. Еще теперь вопрос к вам. По какой причине Авраам не пожалел сына единственного? Кто знает? Потому что что? И потому что боялся Бога. Знаете, как это не странно? У меня проповеди по этой главе, наверное, штук 10 есть. А сколько раз я уже здесь проповедовал? Я не знаю, наверное, не знаю, десятки. Вот. Но только недавно я заметил, что причина вообще, почему... Я всегда думал, почему Авраам мог идти на такое? Я бы испугался, я бы трусился сам вообще-то. Представляю. Ну, причем единственный, причем 90 лет. Я бы сказал, Господь, ты сам, наверное, собери, но чтобы я своими руками, никогда в жизни. И я всегда думал, почему он мог это делать? Я просто думал, он послушный, или он любит Бога просто. Нет. Да, он был послушный. Но что стояло за этим послушанием? Почему он мог быть послушным? Потому что он боялся Бога. Разве это не класс? Когда у тебя есть страх Божий, ты даже не допускаешь мысли, но в сторону от Бога, от воли Божьей. Мыслями ты даже не позволяешь себе мыслить что-то негативное о Боге, о верующих, о Его принципах, о послушании Ему. Ты даже не позволяешь себе думать об этом. То есть причина всего в жизни Авраама получается, не его великая вера получается. Потому что если бы у него была вера, и у него не был этот страх, Бог не подчеркнул его веру. Он не говорит, я вижу, что у тебя великую веру. Теперь я вижу, что ты боишься меня. Слушайте, друзья. Именно только после этого Бог начал приводить в исполнение все великие обетования, которые Он уже дал ему до того. Смотрите сюда. Многие обетования, великие обетования на вашу жизнь, на мою жизнь, в Слове Божьем. 30 тысяч их, которые ждут исполнения твоей жизни, моей жизни. Но они не исполнятся, пока Бог не убедится в том, что вы имеете страх Божий. Не исполнятся. Теперь-то я знаю, что ты боишься меня. И я клянусь самим собою,
Что я сделал все, что я сказал, что я сделал для тебя. Дам тебе землю и сделаю тебя отцом народов. Потому что я уже убедился в том, что ты боишься меня. Многие из вас хотят выйти замуж. Из-за этого вы ведете двойной образ жизни. Идете на компромисс. Можете гулять, можете жить не расписано. Боитесь потерять парня или избранника или как это. Это ерунда. Вы просто себя гоните в проклятие подальше. Только как, и вы думаете, что он придет, может быть придет, и вы молитесь Богу, и вы думаете, почему Бог не отвечает. Никогда не ответит, потому что вы вообще не хочется использовать это слово. Ну, непонятно вам. Это Бог мне дал слово знания для кого-то. Вы должны оставить этот дом. Вы должны оставить этого человека, этого грешника. Он недостоин вам вообще-то. Вы обмите кровь Иисуса. Он еще в грязи живет. Он в болоте. Он как пса, но как все. Он, не вы. Мы все были такими, он не виноват, он не понимает. Мы все тоже такие были. Но Бог сейчас говорит, если вы докажете Богу, что вы боитесь Ему, и оставьте грех, Бог такой сюрприз вам сделает. Вы будете в шоке. Он приготовил лучше для вас. И вообще-то поймите меня. Аллах. Вы слышите меня? И вообще-то вот этот тест и испытание, которое было у Авраама, Бог вообще устроил этот тест, это испытание, чтобы выяснить, есть ли у него страх Божий. Потому что, когда мы говорим, когда в школе вам задают тест, экзамены, да? А потом ответы готовят, в другом тетради или в другом конспекте, или в конце тетради, да? Или на другой стороне. И потом они ожидают, чтобы именно вышел такой результат, такой ответ, который и должен быть. Допустим, мы сказали 2 плюс 3, обозначает или как это? Равно, и там ничего не говорят, так? Но где-то в сердце преподавателя уже есть ответ. Правильно? И когда он ждет у тебя ответ, он ждет именно то, что у него в сердце. И когда он отмечает тебе, да, он говорит, ты написал 5, он говорит, вот, молодец, теперь я знаю, что ты знаешь это. Поэтому, когда Бог говорит, теперь я знаю, что ты боишься Бога, значит, его сил, его экзамена, его испытания было, чтобы выяснить, действительно ли он боится Бога или нет. Но я всегда думал, потому что я вырос на учении слова веры вообще-то. Веры. Я всегда думал, что это, чтобы знать, у него вера или нет. Нет, Бог уже убедился, что у него вера. 12 главе. Когда он наставил его родину. Когда он пошел, не зная страну. Он не видел страну, не видя, куда он идет. Он верою видел. Он уже это прошел. Но это изначальная школа, как бы. А это уже высшая школа. Страх Господень. Выше, чем покаяться. Выше, чем веры. Потому что вера приводит много людей в церковь. Но многие из них без страха Господня отпадают обратно туда же, откуда они пришли. Но страх Божий это то, что их содержит в Боге. Это то, что исполнит в них обетование Божье.
Так что причина испытания из Авраама, сыном Исаака, это чтобы знать, что он боится его. Алло! Ребята, послушайте. Еще один вопрос вам. Какое сейчас испытание вы проходите? Я не говорю, какой ответ. Я говорю, какое испытание вы сейчас проходите? У каждого свое. У каждого свое. Каждый из вас проходите какое-то испытание сейчас. Тест, экзамен какой-то. Имеющие уши да слышат. Спросите страх Божий, и вы сдадите экзамен. Возможно, Бог позволяет этому испытанию в вашей жизни пока, чтобы знать, действительно ли у вас есть страх Господа до такой степени, что вы сделаете все, отдадите все, положите все на алтарь. Видите, у человека может быть страх Божий, но не до такой степени. Кто-то говорит, вот какой-то грех могу делать, а какой-то уже не могу делать. У него есть страх Божий в отношении больших грехов, но у него нет страха Божьего в отношении маленьких. Слушайте сюда. Я сказал, если у вас есть страх Божий, вы захотите послушаться Богу, как Авраам. Это значит, не важно, чтобы это не стоило вам. Что послушание, напишите такие слова. Послушание, истинное послушание перед Богом должно быть мгновенное, немедлительное, абсолютное, радостное, радушное. Все остальное послушание, которое не есть такое, это скрытый бунт. Очень часто мы говорим, Бог мне сказал что-то делать, или я знаю, что надо что-то делать, но я не знаю еще. Я еще подумаю, я еще помолюсь, я еще послушаю подтверждение. 1, 2, 3. Это так звучит духовно, так, да? Духовно. Что я жду подтверждения от того, от другого, от третьего. Ну вот, я еще молюсь, я еще жду, я еще смотрю. Детский сад. Это звучит духовно. Я не знаю, Бог мне сказал отдать, это тоже слово знание кому-то. Бог мне сказал пожертвовать ему или кому-то эти деньги, эту сумму. Но потому что больно где-то там. Я жду подтверждения. Это бунт перед лицом Бога. Единственное послушание, которое он признает, должно быть быстрое, своевременное, неотложное, радушное, немедленное. Конечно, Бог, потому что он много милостив. Вы помните Иона, или как его зовут? Иона, да? Который потом попался в этот самый кит, шрева кита. Бог-то все равно помиловал его. Он тоже послушался, в конце концов. Но разве это абсолютное послушание? В вашей ситуации, может быть, вы даже и не видите, какой кит или какой шрева кита вы попали. Но когда послушание не абсолютное, мы все проходим через какой-то шрева. Вы не поняли?
Когда Бог что-то говорит нам, и мы это не делаем радушно Его время, мы что-то теряем. Мы попадаем в какое-то шрево. Так что помолюсь об этом, подожду еще, посмотрим. Вот послушать, ну, то я подтверждение поищу. Вот это самое. Мы теряемся, в конце концов. Или есть еще такое частичное послушание. Ну, доделал до половины, ну, уже хотя бы что-то делал. Ну, что остальное Бог уже разберется. Я уже не знаю. Ну, я попытался, постарался, значит, ну, что-то делал. Твой кит, или как там называется, кит, да? Твой кит на берегу тебя ждет. Вовремя он тебя поглотит. Да. То есть частичное послушание, это не послушание. А запозданное послушание тоже не послушание. Допустим, девушки слушают меня, а они не пишут конспект. Потому что они думают, ну ничего, это же обычно, каждое воскресенье проповедь какая-то, ну сколько писать. А те они знают, что они не запомнят. Да. Поэтому и туго бывает страхом Божьим. Но когда страх Божий есть, тебе хочется делать все, что говорят сюда, здесь не говорят. Так что частичное послушание, это не послушание. Мы думаем, что это уже я делал Богу плюс, или кредит, но я делал Богу одолжение, я пришла вообще-то. Я же сижу вообще на проблему, это уже герой. Герой. Я же сижу, я же крутой, значит. Пришел. Дело не в том, что ты пришел. Дело в том, будешь ли ты поступать по слову завтра. А если ты забудешь, как ты будешь поступать по слову, когда ты уже забил сегодня? Частичное послушание. Замедленное послушание. Это не послушание. Конечно, Господь милует, потом возвратит. Но какой ценой? И последнее, что делает нам страх Божий, что дает нам страх Божий. Откройте со мной, пожалуйста, Притчи 29-25. Притчи 29-25. Есть даже некоторые, которые приходят в церковь, и они, знаешь, когда проповедь или поклонение, прославление идут, где они находятся? Чай пьют. Ну, представляете, да? Нашло время именно как раз, когда нужно пить чай. Как раз. Ну, как раз. Пришел поклоняться Господу, и они думают, это же еще пою песни. Песни поют. Могу еще где-то успеть, перекусить и так далее. Потому что вы не поняли, нету страха Божьего. Когда поют песни на небе, даже ангелы, херувимы и серафимы, они даже не могут стоять на ноги. Поют песни, а ты даже пьешь чай. Не дай Бог, чтобы огонь, гром Божий, не тебя не это самое, но молния Божия тебя не поразит. Кесару.
Кесарева Кесарева. Богу Божий. Когда начинаю петь, каждый нам мы должны бегом. Проставление. Даже если это на улице, мы находимся, мы уже начинаем слушать звук хвалы, звук восхваления, мы должны бежать. Это значит, что мы боимся Бога. Мы почитаем Его. Ты не допил это чай или до половины, выбрось это дело. Вода, что такое чай? Вода с травой внутри. Кто создал его? Бутерброд. Когда всемогущий Бог, который создал и бутерброд и шишрева, куда это идет? И бутерброд и желудок, который это примет. Когда речь идет о нем, а и хвале ему. Давайте станем серьезными. 29 глава притчи, 25 стих. Боязнь перед людьми ставит сердце, а надеющийся на Господа будет безопасен. Какая тогда будет безопасна? А потом мы жалуемся. Почему я не верующий, я не хожу в церковь, почему ко мне пришла эта болезнь? Я не верующий, я не хожу в церковь, почему именно в моей семье это горе случилось? Я не хожу в церковь. Только страх Божий дает безопасность. Но когда пастор приходит или проходит мимо, о, Иисус Мариадо. Это страх перед человеком, а не перед Богом. А страх перед человеком, знаешь, что оно дает? Сеть. Даже перед пастором. Это рабство. Рабство. Даже если вы служите президенту, вы подаете чай и так далее, не бойтесь человека. Бойтесь того, кто создал президента. Что такое пастор? Он слуга Божий. Кто он такой? Он никто. Давайте будем бояться того, кто поставил пастора. Всякий страх перед людьми ставит сеть. Потому что если вы боитесь церковь, если вы боитесь больше пастора, чем Бога, вы будете самым шокированным человеком, когда вы попадете в загробной жизни. Потому что вы не попадете в рай. Потому что вы не служили Богу. Просто я вас не знаю. Все. Как это так? Я с пастором за обедом обедали. За столом скушали. Это не пастор умер за тебя. Люби пастор. Но бояться, люби больше Бога. Бояться Бога. Бойся Бога. Посчитай Бога. Тогда ты будешь в безопасности. Это твоя охрана, это есть твоя защита, это есть твоя безопасность. Слишком много из вас ходите перед людьми на работе. Вы не свободны. Вы еще в рабстве. А Иисус, зачем Он тогда умер? Он же умер, чтобы дать нам свободу. Он отдал жизнь, чтобы нас выпустить из Египта, всякого Египта, всякого рода умственного рабства, всякого рода рабского мышления, всякого рода рабства болезни, всякого рода рабства перед начальниками. Мы это переросли. Я всегда говорю своим верующим, некоторые верующие, которые приходят ко мне советоваться. Допустим, верующий работает у начальника. А вы знаете, как мирские начальники? Некоторые из них видят своих работников просто как не человек, как раби вообще-то.
Он не имеет права, он никто, тем не менее на меня работает. Поэтому не пускают на собрание, не пускают в церковь, не кричат на них, доводят их до слезы. Я говорю, слушай, подойди к нему однажды. Будь послушным максимально. Сделай все, как для Господа. Но если он будет тебя продолжать унижать, оскорблять и доводить тебя до слез постоянно, однажды скажи ему, пастор, я говорю пастор, начальник, директор, секретарь или кто-нибудь, начальник, Георгий Тимофеевич, я готов делать все то, что вы мне говорите делать. Я готов слушаться вам во всем. Я буду служить вам всей своей силой, сколько я могу. И я в вашем расположении, я буду служить вам как Господу. Но слушайте, я знаю свое достоинство. Бог живет во мне. Иисус внутри меня. Я совершил ошибку, я каюсь за ней. Но вы не имеете права меня унижать, чтобы не пускать на собрание, чтобы... Я не раб, я уже освободился давно. Иисус освободил меня, я вольный человек, вольный казак. Я вольный казак. Вы можете меня выгнать с работы, хорошо. Я еще буду молиться, благословлять, и буду продолжать вас любить. Но меня унижать, это не позволено не только вам, никому. Разве это не класс? Молюсь, чтобы вы были достаточно свободными, чтобы устоять свободу во Христе. Мы послушны не потому, что вы кричите на нас. Не. Я послушен не потому, что вы меня бьете. Не. Я послушен, потому что Бог мне сказал. That's all. Слушайте сейчас. Бог мне сейчас говорит тоже слово для кого-то. Есть некоторые здесь, мужья особенно, но семейные люди, мои жены есть такие тоже, которые дерутся дома. Прямо сейчас Бог мне показал. Есть некоторые люди здесь, которые бьют супругу. Если вы не покаетесь, вы умрете от инфаркта. Я сам вам точно диагностику ставлю. Божью диагностику я вам ставлю сейчас. Если вы не покаетесь, вы не оставите это дело, вы умрете от сердца. Все, сердце не выдержит. Вы умрете. Серьезно я вам говорю. Особенно, что вы живете. Пускай в миру люди это делают. Но когда вы уже пришли к Богу, вы ходите в церковь, и прикрываться Богом и делать беззаконие, не дай Бог. Дом Божий не может быть для прикрытия зла. Вообще это некорректно вам. Что за мужчина, чтобы поднял руку на... И вообще не мужчина, вы звери. Когда моя жена обидела меня больше всего за всю нашу жизнь семейную, она уехала на машине, а у нее есть деньги, все, я всегда ей даю все деньги. У меня никогда не было ничего, даже на пожертвование, она всегда мне дает. А я там сидел дома, разговаривал по телефону, она говорит, давай поехали. Я говорю, сейчас, давай поехали, сейчас. И она, наверное, надоела ей, она поехала на машине, все. И я пустился через 5 минут, говорю, а где машина? Я не понял. А нет, как доехать? И она так переживала за это дело вечером. И она так была озабочена, что я обидел пастора. Но она думает, что она поедет. Потом быстренько пошлет машину обратно, пока я еще буду говорить. А я быстренько закончил разговор, чтобы догадать ее у лифта. Ну, вот такие бывают в семье, правда? Оказывается, лифт пришел вовремя. И она уже уехала, а я тут же вслед за ней пришел. Она думает, что она успеет пошлать машину.
Я на пот сидишь сам сидит. Это он приехал обратно водитель. Это не наша машина, это брат просто помог на церкви. Он приехал обратно, чтобы меня собрал, пастора не было. И когда ей сказали, что пастора не было уже, она говорит, боже мой, все, я не вернусь домой сегодня. Я думал, я не знал, почему она так думала, но она никогда меня не обижает. И я, наверное, просто очень расстроилась, что она могла обидеть так. А я думал, как мне, даже на такси не было денег. Как мне дойти с этого, с нашего района до Пещерска, где у нас был офис, тогда было слишком долго, чтобы идти пешком. Короче, уже пришлось взять машину без денег, а потом в офисе. Но когда мы вернулись домой, я вижу, что-то жена никакая. Я не могу досчитать ее, где она? Пришла, кухня сидит. Я говорю, а я жду, где, что? Хорошо, я уже говорю, слушай, может быть, я что-то делал не так. И я уже пошел к ней. Я стал перед ней на колени. Ну, пожалуйста, только будь добрым чуть-чуть. Ну, улыбайся как-нибудь. Хотя бы что-нибудь тебе дай, ну, потому что я сердце остановится. Представляете, как я могу в одном доме, я назвал моей женой, и она грустно, ну, непонятно, переживает, а я буду спать. Ну, что за сон? Ну, что за сон? Ну, что за сон? Я стал на колени перед ней прямо. А она мне начала говорить, нет, это я наоборот должна извиниться, потому что неудобно мне было. Но нет, ты что? Я был, конечно, расстроен, очень обиден. Но до этого потому что если я даже расстроился за что-то, максимум час времени, это не должно задержаться в моем сердце. Это мой завет с Богом. Никогда обида не должна остаться в моем. Я уже помолился об этом. Пока оно не ушло. Все ушло, я уже забил, уже пришел домой, все нормально. А я уже забил. Конечно, мы объялись. И, конечно, любовь дома, домашняя восстановилась, мир, покой, гармония. Но тем более поднять руку. Ну, что это такое? Ты что, животное? Пускай Господь даст вам благодать освободиться от этого. Во имя Иисуса. Аминь. Но некоторые мужья бы пришли, доказывали бы свою правоту. А как ты могла со мной? Сила не в мускулах. Сильный человек – это человек, который может быть смиренным. И может брать на себя ответственность. Это моя семья. Если моей жене плохо, это моя проблема номер один. Я сказал ей выйти за меня замуж. Я делал ей предложение. Она жила у себя дома. Без меня. Может быть, она несовершенная. Может быть, у нее есть проблемы. Но я осмеливался сказать ей выйти за меня замуж. Этим самым я говорю ей, я беру ответственность за тебя. У тебя не будет проблем со мной. Я буду для тебя и отцом, и матерью. Я буду другом и покровителем. Выйди за меня замуж. Я твоя защита. Я твой друг. Я твоя безопасность. Ты всегда можешь чувствовать себя здесь героиной. Если даже все не принимают тебя, даже если никто тебя не любит, ты владеешь этого человека. Ты полностью владеешь мной. Распоряжай со мною. Я твой муж. Тело мужа не принадлежит мужу. А кому принадлежит тело мужа? Валерий Александрович. Конечно, я сегодня замолчал. Я просто поймал, что надо не говорить ничего. Это я указал. Просто попал, вы попадете завтра, кто его знает.
Ничего, я прошу прощения, Александр. Он поймет все. Есть некоторые, которые я бы никогда не указал, потому что они бы стали врагами на всю жизнь. Но Валерий Александрович, он взрослый человек, он поймет это дело. Короче, страх Божий не позволяет нам делать такие вещи. Вы понимаете меня? Страх Божий не позволяет нам делать такие вещи. А также есть другое слово сейчас, которое идет. Есть некоторые люди здесь, которые имеют проблему нечистотой. Ну, то есть сексуальная нечистота. И вы знаете, Господь тоже хочет освободить вас. Порнографии, фильмы разные. Это не хорошо. Когда у вас есть страх Божий. Я сказал моей жене однажды, что почему я не люблю смотреть эти фильмы? Потому что потом, когда даже ты меньше всего ожидаешь, ты начинаешь вспоминать иногда рассказывается. Ну, вроде бы ты видел, может быть, год назад, а потом ты начинаешь, дьявол может тебе, а нам не говорит. Зачем вообще? Даже кроме того, даже если не придет мысль, зачем вообще человек вообще должен смотреть? Это интимная жизнь другого человека. Других людей. Зачем мне тогда вмешиваться в третий человек в интимную жизнь? Я что, дурак? Я что, собака, чтобы сидеть смотреть? Как вы наслаждаетесь? Это низко для меня. Я выше этого. Я имею достоинство. Я не собака, чтобы сидеть и смотреть на вас, как вы смотрите, наслаждаетесь и не. Но это мерзко. Это мерзость. Это мерзко. Но, я не собака. Вы не можете на меня так играться. Меня посадить у себя дома. И говорит мне, теперь посмотри, как мы будем развлекаться. Ты будешь прилеплены к экрану. Не. Я не собака, я имею волю. Я имею волю. Я лучше животное. Человек имеет волю. В этом мы лучше, чем животные. Я выбираю, что я хочу, что правильно. Та собака не может выбрать, ты засыпаешь его веревкой и сидит, смотрит, он не может ничего делать. Я могу. Причем у меня страх Божий. Когда такие вещи приходят вам на голову, вас ненавидите всякой попытки дьявола порабощать вас. Всякой попытки дьявола сделать вас рабом опять. Рабом чувств, рабом эмоций, рабом похоти. Я не раб! Иисус освободил меня. И страх Господень помогает мне быть свободным. Разве это не класс? Я думаю, это прогрессивное мышление вот таким образом. А? Весьма прогрессивное, да? Что? Вовремя, да? Откуда ты знаешь? Потом ты будешь делать комплименты, потом ты скажешь, потом им народу потом добавишь. Исайя 50, 10 стих. 50 глава Исайя. И 10 стих. Кто из вас боится Господа? Слушается голоса раба его. Кто ходит во мраке без света, да уповает на имя Господа и да удержается в Боге своем. А? Утверждается, да. Да утверждается в Боге своем. Если вы в мраке каком-то ходите, в каком-то тьме, может быть, в каком-то рабстве еще ходите, слушайте, страх Божий поможет вам утвердиться в Господе. Вы можете начинать уповаться на Него. Кто из вас боится Господа, слушается глаза раба своего, его. Слушайте, боязнь перед Богом, иметь страх Божий,
Это значит также бояться, это значит слушаться Слову Божьему и слушаться кого еще? Раба его, служителей. Есть некоторые из нас, вот такие прогрессивные, такие прямо, духовные, супер духовные. Что они приходят в церковь, я верующий, я сын Божий, зачем мне лидеру слушаться? Я напрямую вот такую. Но если у кого-то есть страх Божий, что он будет делать? Смотрите, 10 стих. Он что, кого будет слушаться? Раба Бога будет слушать. Он будет слушаться рабу Божьему, рабу Божьему. Он не будет тоже говорить, что я Бога напрямую. Слушайте сюда, друзья. У кого есть страх Божий, он имеет послушание Богу и послушание рабам Божьим. Слушает раба Божий. То есть Божьих слугов, они служат, посчитают Божьих служителей. Потому что они знают, что Бог говорит через людей. Человек, который имеет страх Божий, он будет под покровительством. Он будет слушаться. Потому что написано, всякая душа да будет покорна высшим властям. Это нормально. Страх Божий действительно позволяет нам быть послушными Богу напрямую и тем, кого Он ставит над нами. То из вас боится Бога, написано. Если вы действительно боитесь Бога, вы будете слушаться раба Божий. Божьи рабы, вы будете слушаться. Аминь. Теперь еще раз, кто из вас боится Бога? Доказательства, если вы слушаете ваших лидеров. Вы знаете, оказывается, были люди среди нас, в нашей же церкви, которые ходили сюда в церковь, и они не хотели набирать 12. То есть они бунтовали внутри себя, и да еще какое-то благословение ждет от Бога. Абсурд. Когда сам Бог говорил пастору, ведите эту систему, начните вот так делать. А ты говоришь, какая разница, я не хочу, значит. Зачем тогда ты приходишь вообще? Я не понял. Если не готов слушаться Бога, зачем ты тогда хотите? Я знаю почему. Чтобы употреблять Бога для своей цели. Потому что, чтобы стало хорошо, чтобы получить исцеление, чтобы получить кому-то поддержку, чтобы получить опору, любовь. Это нехорошо. Это даже по-мински недобросовестно. Использовать Бога для своей цели и не слушаться Ему. Но, мы не такие. Скажите кому-то другому, мы не такие. И последнее местописание сегодня. Евангелие от Луки. 4-5 стихи. 12 глава. 12 глава Евангелия от Луки. Жаль, что мало людей сегодня на собрании. Жаль, да? Я думаю, что всем было бы хорошо слушать эту проповедь. Но вы можете взять кассеты и взять вашей группе послушать, вашему группу. 12 глава от Луки, 4-5 стихи. Говорю же вам, друзья мои, это Иисус говорит, говорю же вам, друзья мои, не бойтесь убивающих тела, и потом не могущих ничего боли сделать. Иисус говорит, не бойтесь людей. Не бойтесь человека, потому что это сеть будет для вас, это плохо вам. Но кого же бояться, он говорит, 5 стих, но скажу вам, кого бояться. Бойтесь того, кто по убиению может вергнуть в гиену. Да, говорю вам, того бойтесь. Да, говорю вам, он повторяет, да, говорю вам, того бойтесь. Слушай. Умоляю тебя, даже если ты не имеешь страха ни перед людьми, ни перед человеком, ни перед авторитетами, ни перед кем, бойся Бога. Это совет Иисуса к нам. Склоним голову. Будем молиться.
Призовите Бога и умоляйте Ему, скажите Ему: Господь, помоги мне, я хочу иметь страх Божий. Призовите Господа. Пускай душа ваша закричит Богу. Пускай это будет крик и рыдание вашего сердца, что Господь хочу познать Тебя. Я так хочу. Помоги мне, Господь! Я хочу иметь страх Божий. Помоги мне, Господи. Я хочу иметь свой страх. Я хочу иметь Твой страх, Господь. Потому что страх Его, друзья, оно делает вас послушными. Страх Его освобождает от страха перед человеком. Страх Его дает нам ненавидеть зло и освободиться от греха. Страх Его, друзья, Он позволяет Ему открывать нам тайны Божьи, тайны Его. Вы жаждете это, больше пищи. Умоляйте Его, просите: Господь, дай мне страх Твоему. Я хочу быть послушным Тебе во всем. Даже мелких вещах. Самых мелких вещах. Даже во всех инструкциях. Во всем я хочу быть послушным. Я хочу иметь страх Твой в своем сердце. Просите Бога, умоляйте Его за это дело. Я хочу иметь свой страх, свое чувство. Помоги мне, Господь. Открой этот источник во мне. Открой этот источник страха Божьего во мне. Прошу Тебя.